пришли, оказали посильную помощь. И впредь будем, как будет поступить любой сигнал, поедем, выедем. Мука, сахар, гречка, макароны и масло. Продуктовые наборы для малоимущих семей раздали активисты волонтерского центра «Единой России». На территории Ингушетии с 30 марта 2020 года до особого распоряжения введен режим самоизоляции. Внимание! Соблюдаем режим полной самоизоляции. Жителям региона стоит прислушаться к призыву карантинного патруля. Надеемся, что наши будущие поколения, когда эти деревья уже окрепнут, будут вкушать, как говорится, вот эти плоды. К юбилею Великой Победы и в честь 250-летия единения Ингушетии с Россией в Сунже разбили На телеканале «Ингушетия» время вечерних новостей. Здравствуйте. 3388 новых случаев заболевания COVID-19 за сутки выявлено в стране. Число жертв коронавируса выросло до 198. Почти 25 тысяч зараженных за весь период пандемии в 84 регионах. Только на Алтае пока не зафиксированы случаи заражения COVID-19. Список заболевших ежедневно пополняется и в Ингушетии. Их уже 90 человек. Подробные данные сообщили в Роспотребнадзоре. На сегодняшний день нужно констатировать, что обстановка эпидемиологическая ухудшается, как, в принципе, и прогнозировались. Такого обвального ухудшения нет, но, тем не менее, такое поступательное усиление эпидемического процесса мы сегодня наблюдаем. Как я уже говорила, это было прогнозируемо. Мы как-то готовились к этому. В плане, скажем, статистики. По республике нашей за вчерашние сутки прирост составил 56 случаев, и, в общем, у нас на сегодняшний день статистика положительных случаев 90. Но 56 случаев – это как бы в связи с тем, что у нас вчера статистика немножко менялась, ведение статистики возложили на субъекты, поэтому немножко вот такая пересменка как бы была, и это накопительный эффект. А так, учитывая результаты вот за сегодняшние сутки, то, что было сегодня, то, что у нас пойдет в отчетность, в среднем прирост количества инфицированных за сутки составляет где-то 30-40 человек. Но, скажем так, неблагоприятным фактором является то, что все-таки увеличивается количество госпитализированных. Как мы уже говорили ранее, при коронавирусной инфекции где-то 40% населения, в смысле инфицированных, это люди с бессимптомным течением. То есть они практически являются транзиторными носителями. Они где-то взяли этот вирус и кому-то передали этот вирус. А остальная часть, 60% инфицированных, заболевание может протекать вначале, может быть, в виде как катаральной ангины, либо фарингита, бронхита, но обязательно идет повышение температуры. Это обязательный признак у всех заболевших, вот, которых мы наблюдаем сейчас. Ну и самый тяжелый случай – это, конечно, пневмония. А вот то, что касается пневмонии, у нас сейчас в стационаре тяжелые больные лежат, и 9 человек из них на ИВЛ. Поэтому вот напрягает, вот особо, скажем так, негативным является именно вот рост количества тяжелых случаев и рост тех людей, которым сейчас нужна вот именно такая принудительная вентиляция легких, когда подключаются к аппарату ИВЛ. Вот эта вот группа у нас, вот этот контингент больных у нас находится в группе риска. К сожалению, большая часть из них это тяжелые, в принципе, подавляющее большинство тяжелых это люди старше 60 лет. То есть наиболее уязвимая категория, как уже много раз говорилось. По-прежнему продолжается массовый приезд в республику населения, людей, которые находились в других регионах, особенно в Москве. Поскольку там вводятся такие жесткие карантинные мероприятия, без пропусков нельзя будет ни выходить, ни уезжать, наверное, вот наши граждане, сограждане, наши жители, которые там находились, они решили вернуться домой. Работа проводится именно с такими людьми, которые приезжают? Ну, наши сотрудники, у нас существует, работает постоянный пост. Во-первых, мы дали предложение оперативному штабу, вышли на оперативный штаб с этим предложением и решением протокола оперативного штаба
были закреплены полномочия за разными ведомствами, за нами, чтобы мы выписывали постановления, осуществляли санитарный досмотр в аэропорту и железнодорожном вокзале. И кроме того, тот вот пассажирский транспорт, который приезжает, тоже чтобы контролировали. И Министерству связи, у них свои полномочия, чтобы они там обеспечили анкетирование этих пассажиров в пути. Скажем, если с самолетами, с железнодорожным транспортом полегче, мы знаем точное время, когда они приходят. К этому времени наши сотрудники выезжают, мы знаем, сколько людей едет, и у нас уже с готовыми бланками постановлений выезжают на место, и просто фамилии и личные данные вставляем и сразу на месте вручаем нашим гражданам, которые будут находиться на территории нашей республики, сразу вручаются постановления. То вот с пассажирским автомобильным транспортом там труднее, то есть подгадать точное время очень тяжело бывает, когда потом, как говорится, по следам, когда нам списки представляются, уже представляет Министерство транспорта, тогда мы уже выходим и как-то их стараемся найти, выписать постановление, передать в полицию, если мы их не находим, и дальше уже полиция по ним работает. Но значительно осложняет дело то, что приезжают люди, у которых московская прописка, и даже если в аэропорту смотрят по паспорту, выписывают, то или называют неправильные адреса, или адреса называют те, которых, в общем-то, выдуманные адреса какие-то. И найти их тяжело бывает. Еще раз хотелось бы обратиться. И многие сейчас, да, тенденция есть, и многие, наверное, знают, у многих родственники сейчас едут просто на автомашинах. То есть собираются по несколько человек и автотранспортом. Они у нас вообще как бы остаются неучтенными. Остается только надеяться на здравый смысл этих людей, потому что, проезжая по многим регионам, они, наверное, останавливаются, входят в контакты с другими людьми, но хотя бы выходят чашку кофе выпить или чашку чая. То есть контактов очень много, в том числе и с грязными поверхностями. Я не думаю, что все они соблюдают гигиенические требования и правила личной безопасности гигиенической. Хотелось бы предупредить, у нас идет очень такая опасная тенденция, когда растет количество, выявляются инфицированные медработники, инфицированные врачи. Мы уже говорили много раз, что на передней линии огня, это понятно, что вот специализированный стационар, там люди полностью, врачи заходят экипированные, полностью закрытые, и то они не полностью защищены от этой инфекции. А когда вот работают, скажем, участковые врачи, которые приходят, у нас есть хронические больные, на время инфекции никто же не отменил сердечно-сосудистую патологию, онкологические больные есть. Есть люди с хронической соматической патологией, заболеваний бронхолегочной системы, то есть очень много хроников. И когда к ним приезжают в гости, вот они приехали с Москвы, придут в гости, как бы оказать внимание своему родственнику больному. Вот такие вещи делать нельзя. Лучше это сделать по телефону, спросить о здоровье, пожелать всего хорошего, но не подходить близко. Просто если вот такой хронически больной будет помещен в стационар, в те стационары, которые сейчас у нас работают, в сменном режиме, с большим напряжением медики работают, если они в сердечно-сосудистое отделение, в кардиологическое отделение попадает такой больной, и он вдруг окажется инфицированным, на второй-третий день даст температуру и окажется зараженным коронавирусной инфекцией, у нас все отделение придется закрыть. Все врачи, которые там есть, их придется тоже посадить на карантин. То есть вот такая очень тенденция. Это понятно, что идет эпидемический процесс, но тем не менее, даже несмотря на то, что высокая контагионность, что это воздушно-капельная инфекция, соблюдением каких-то обычных профилактических мер мы можем предупредить вот такие вот негативные последствия. Поэтому еще раз большая просьба к молодому, активному населению, наиболее подвижному, которым сейчас вот дома не усидеть, или которые приезжают из других регионов. Берегите пожилых людей, берегите тех ваших родственников, у которых хронические заболевания, потому что цепочка будет от этого, скажем, переноса, от этого инфицирования будет очень долгая, длительная и неблагоприятная. Если свадьбу еще можно отменить, похороны отменить невозможно. И это понятно, что люди идут, соболезнуют. Но даже вот в этой ситуации, наверное, как-то надо отказаться от некоторых вещей, которые могут привести к инфицированию. Существует определенная социальная дистанция. Люди пришли соболезновать, сразу их нужно отправлять. Принесли они соболезнования, сразу не усаживать, не угощать.
сразу отправлять, чтобы люди во дворе не скапливались. Вот сейчас такое время, когда немножко по-другому на эти вещи взглянуть, хотя бы на период вот этого эпидемического процесса. И считаю, что вот это именно вот наш национальный менталитет привел к тому, что вот немножко у нас мы оказались чуть-чуть впереди. Но опять же, принятие каких-то дополнительных мер, сейчас мы вышли с предложением, и Министерство внутренних дел тоже предлагает ввести карантин, то есть ужесточить ограничительные мероприятия, поскольку вот этот рост нам нужно как-то сдержать его, немножко остановить этот процесс, чтобы наши больницы, скажем так, не заполнились мгновенно, чтобы у нас не было тяжелых больных. И это то, что вот как раз в наших руках, и что это мы можем сделать. Во всяком случае, нужно очень постараться. 100 продуктовых наборов для малоимущих семей. Такую помощь в очередной раз оказали активисты волонтерского центра «Единой России». Мука, сахар, гречка, макароны, масло. В наборы вошли продукты первой необходимости. В этот раз их получили 15 семей из Назрани. Самая такая уязвимая часть населения, обычно это малоимущие слои населения. Поэтому мы пришли в этот барак, они обратились там по горячей линии, по волонтерской линии, и пришли, оказали посильную помощь. И впредь будем, как будет поступить любой сигнал, поедем, выедем. Большое вам спасибо. Желаю вам успехов, здоровья всем ребятам, чтобы всегда вы были такими достойными, умными, хорошими и всегда нас поддерживали. Списки малоимущих волонтеры составляют по заявкам жителей. Они могут обратиться на горячую линию волонтерского центра единороссов. Звонки принимают от маломобильных граждан, людей пожилого возраста, инвалидов, ветеранов, многодетных семей, оказавшихся в тяжелой финансовой ситуации в связи с пандемией. На данный момент в волонтерский центр поступило около 150 звонков. Из них половина – это консультация граждан, они задают вопросы. Это и юридическая консультация, и консультация семей, учителей, врачей, консультация представителей малого и среднего предпринимательства. И было совершено около 70 выездов, оказания помощи людям. Где-то это, как мы уже говорили, инвалиды, где-то это ветераны по всем муниципалитетам. То есть 100 продуктовых наборов получил волонтерский центр. Благодаря поддержке фракции «Единая Россия» в Народном собрании хотели бы поблагодарить еще раз Магомеда Тумгоева, председателя фракции, за ту помощь, которую они оказали волонтерскому центру. И благодаря совместной работе партийной. Президент России Владимир Путин в рамках совещания с членами правительства по борьбе с коронавирусом выступил с очередным обращением. Глава государства сообщил о новых мерах поддержки граждан и бизнеса в условиях борьбы с пандемией. Правительство уже подготовило и реализует ряд мер на этом направлении. Вместе с тем мы договаривались, что по мере развития ситуации будем принимать дополнительные шаги. В этой связи считаю, что в перечень наиболее пострадавших отраслей, а это, напомню, предприятия малого и среднего бизнеса в сфере общественного питания, туризма, гостиничного дела, следует добавить и малые и средние компании, которые ведут торговлю непродовольственными товарами. У них также хватает сейчас проблем. И главное, прошу включить в программу поддержки экономики и бизнеса следующие системные, подчеркну, согласованные со всеми ведомствами решения. Первое. Предлагаю предоставить малым и средним компаниям пострадавших отраслей, подчеркну, дополнительно к уже принятым мерам поддержки, прямую безвозмездную финансовую помощь со стороны государства. Эти средства предприятия смогут направить на решение текущих, самых неотложных задач, в том числе на выплату зарплат, на сохранение уровня оплаты труда своих сотрудников в апреле и мае. Объем поддержки для конкретной компании будет рассчитываться с учетом общей численности ее работников по состоянию на 1 апреля текущего года, исходя из суммы в 12 130 рублей на одного сотрудника в месяц. Обращение за такой помощью должно быть простым и удобным для бизнеса, с возможностью дистанционной подачи заявки, без очередей и спешки. Поэтому прошу правительство предусмотреть, что направить такую заявку можно было бы в течение месяца, начиная с 1 мая. Единственное обязательное условие и требование к компании – максимальное сохранение занятости.
на уровне не менее 90% от штатной численности на 1 апреля. И если такое требование реально на деле выполняется, а правительство в состоянии это проконтролировать, то финансовая поддержка от государства за апрель поступит на счет организации, начиная с 18 мая. Соответственно, средства за май придут в июне. Второе. Правительство уже предложило программу беспроцентных кредитов на выплату заработной платы. Срок таких кредитов – 6 месяцев. Однако практика показала, что эта мера поддержки рынка труда работает неэффективно. Получить кредит трудно, банки неохотно идут навстречу заемщикам. В этой связи считаю, что не менее 75% объема таких зарплат, или зарплатных кредитов точнее, должно быть обеспечено гарантиями Внешэкономбанка, что позволит снизить риски для коммерческих банков, а значит повысить доступность кредитных ресурсов. Необходимо также расширить применение такой меры поддержки. Дать возможность пользоваться этими кредитами средним и крупным предприятиям в пострадавших секторах экономики. С тем, чтобы компании не увольняли людей и не копили зарплатные долги перед своими работниками. Третье. Что касается системообразующих предприятий, то прошу правительство доработать их список, причем на основе внятных, четких, объективных критериев. В нем должны быть предприятия исключительно важные для всей национальной экономики. Для этих компаний проект решения правительства уже вошло более 1000 именно крупных предприятий, составляющих основу экономики страны. Предлагают также предусмотреть новый специальный кредитный продукт. Речь о льготных кредитах на пополнение оборотных средств. А это те средства, которые необходимы предприятиям для закупки сырья и комплектующих, для выплаты авансов поставщикам. Такая поддержка даст возможность сохранить ритмичную работу не только самим системообразующим предприятиям, но и их партнерам. То есть мы поддержим занятость и выплаты зарплат сотрудникам по всей кооперационной цепочке. Ставка по таким кредитам будет субсидироваться государством в размере ключевой ставки Банка России. То есть реальная стоимость кредита для предприятий сегодня будет на 6% ниже относительно нынешней рыночной ставки. Кроме того, половина кредита будет обеспечена госгарантиями Министерства финансов России, что также даст дополнительные стимулы банкам выдавать такие кредиты, минимизируя риски для банковской системы. Четвертое. Уже говорил о необходимости дополнительной финансовой помощи регионам. Их доходы сейчас по разным причинам просели. А ведь на регионы, на региональный уровень, где разворачивается большая работа по поддержке экономики и граждан, приходится большая нагрузка. И у субъекта федерации должны быть для этого необходимые ресурсы. Поэтому предлагаю дополнительно направить 200 миллиардов рублей на обеспечение устойчивости и сбалансированности региональных бюджетов. Причем у субъекта федерации должна быть возможность гибко использовать эти средства, направлять их на реализацию своих региональных мер поддержки занятости и деловой активности, на выплату пособий и зарплат бюджетникам, решение самых неотложных социальных вопросов и помощи людям. Уважаемые коллеги, вновь повторю, ситуация динамично меняется. Прошу правительство вместе с регионами, деловыми объединениями постоянно оценивать эффективность и достаточность принимаемых мер. Очевидно, что потребуются и новые решения, причем как по экономике в целом, так и по отдельным отраслям. Такие решения нужно готовить уже сейчас, консолидировать необходимые ресурсы. Мы много раз уже на эту тему с вами говорили. На прошлой неделе, вы знаете, мы рассмотрели ситуацию в оборонно-промышленном комплексе и ракетно-космической отрасли. Завтра посвятим отдельное совещание положению дел в строительной индустрии. В ближайшее время обсудим меры поддержки автопрома и сельского хозяйства, ЖКХ, легкой промышленности, авиастроения, других отраслей. Мы знаем,
с серьезными трудностями сталкивается сейчас сектор авиаперевозок. В качестве экстренной, неотложной меры считаю необходимым направить на поддержку авиационных компаний более 23 миллиардов рублей. В том числе эти средства пойдут на лизинг авиационной техники, на пополнение оборотных средств, на выплаты заработных плат, оплату стоянки воздушных судов. В целом, по каждому из базовых опорных секторов экономики прошу оперативно проработать и представить конкретный план действий, в том числе по поддержке программ импортозамещения в промышленности. Самоизоляция как самый действенный способ не заболеть. В целях сдерживания распространения коронавирусной инфекции в республике предприняты жесткие меры. Нарушители режима самоизоляции могут оштрафовать. Стоит переждать этот период времени ради всеобщей безопасности. Об этом жителям напоминают ежедневно. По улицам разъезжают патрульные автомобили с призывом не выходить из дома без крайней необходимости. На территории Ингушетии с 30 марта 2020 года до особого распоряжения введен режим самоизоляции для всех жителей, независимо от возраста. Не выходить из дома. Призыв всеобщей безопасности звучит на двух языках. Главное, чтобы услышали и поняли. Это уже не просто слова, а скорее крик души и помощи. Карантин и патруль по столичным улицам курсируют каждые 2 часа. С 8 часов утра до 20:00 ежедневно мы проводим мероприятия по оповещению граждан города нашей столицы о режиме самоизоляции. Люди разделились на 2 фронта, но основная масса граждан относится к данному вопросу очень ответственно. За что я от лица всего министерства хотел бы их поблагодарить за это. Людей меньше стало, да, на дорогах? Да, меньше стало. Стражи порядка напоминают, что режим должны соблюдать абсолютно все. Людей настоятельно просят быть сознательными, серьезно отнестись к мерам профилактики и оставаться дома. Сотрудники ГИБДД проверяют документы и интересуются, почему не соблюдает самоизоляцию. Причины самые разные. Цель выезда из дома ваша. А что, запрещено? Самоизоляция, все такое. Тотального же такого нет. За продуктами. Почему этими масками не пользуетесь? На передовой сотрудники МЧС, они в тандеме с правоохранителями напоминают людям о том, что из дома выходить можно только в крайних случаях. Уважаемые жители Республики Ингушетия, соблюдайте режим полной самоизоляции. Всем нуждающимся организована помощь волонтеров. В эти дни во всеоружии и власти города в Магасе проводится дезинфекция столичных улиц. Специальная техника при помощи распылителя полностью обрабатывает проезжую часть и тротуары. Магаз в эти дни почти опустел, движение практически замерло. Людей намного меньше, чем в предыдущие дни, но ситуация меняется каждую секунду. Из режима паузы выходит все больше людей, хотя ситуация с вирусом только ухудшается. Максимально сократить общение, оставаться дома. Сколько раз говорили, повторим еще. Это важнейшее условие успеха в борьбе с коронавирусом. И это зависит от каждого из нас. Не появляться на улице без крайней необходимости, не ходить в гости, соблюдать дистанцию в магазинах. Простые правила, способные защитить нас от коварного вируса. Зелимхан Калоев, Джамалел Тамасханов. Новости 24. Соблюдать карантин, не относиться безответственно к мерам профилактики, не игнорировать рекомендации медиков, которые, рискуя больше остальных, борются за наше здоровье. С призывом к населению обратился известный религиозный и общественный деятель Саид Абдуллах Бидери. مسني دي هنا برتين دي هنا أدم لورلي عار بال دي هنا ساعن ويختوخ بال دي هنا تغناها يقي دي هنا ظلم دوارج مديه شو سخوش ده هماش تدوسر ناهك دي هنا يرم إزداسر يرم أم داسر تياغش دشة ملا دلي دي هنا يا ظلم دا وين سيناخوس وين لورج داتس ودي ديال قيلي ويخوش داتس الله أعلم خور الله هو ناها يقي دي هنا تغنى
ليلش دوش دا غلق ديهن ويختو ديقر ده ماجدقش رز بيختيغش رز بيغدال وين برز ديال تدلا دوش دا حمد اس تغن صغ عبادة دردزا دشا عبادة دردزا حمد حيجر ديهن لزر ديهن حين سخوش دي اسقاد عديالش حيجر ظلم دعدواجدش ظلم يوحد دوق ظلم دعدواجدر حنياتش تخن لاتش دو حال حجل صحبت بيس سوسيتاي ازوس روز سوسيتات ناهك صاحي انتو صاح عبادتي انتو وي بوخ ناخلور بي وي كيغ ناخلور بي وي بيرج لور دي حنياش بوخش ناخ دي هن تخن امونتيت ناهير سن كيش ناهير سنيات بيري اشتيات شاشكر زون داس دي هديك هذا نيخ غلق داس تيازيت شباغ داوغر كودم بريه كودم بيا شتي هنا داو اخوش ديزت قال ناخدي هون حنس تيازيت شتيخش بقى شي قال ناخ صوت بيه بعض تكاش مسيوش متى دي هنا تغن ليلج بقالنا أخوش بيه وقنا أخوش بيه كيجنا أخوش بيه تقالت الدات مياخ حنغوز الله واتشا خاتس يلشنو صلى الله عليه وسلم دي هن لورلي أنت شين دي حد بوش بوش دي هن شين سادي هن دي حيس حد بوش سيقي دي هن لازر دولج واسك تعول خيش دي يلشنو سك دعوتاو قابل داد وي حد يتساو آلسنج دي هن داس أو آلسنج عندي حد مولي على دس في عرض إيش إلشنو سنة طول أسرائيل سو إس إيش بين سنة دس ويلوردلر سنة دس بيهم رسول الله عليه وسلم صلوات دل صلوات دربن دشا صلوات ظلم يختوش دشا يعني دقيق ديتات ناهج عادي خردق مالله دلي ويلوردلر تان دقلردل ديس سجوا ميتيجش البلدي خردشك حلش عدد دوش تها ماربو طبيعش دي هن تسيوا جوش تحدخ مقدشو از دق دي قد زوغلو حقن لاتشا متجش اشدا برتو ولج دي ماربو طبيعش تسيوا لجوش عندي هن تحدخات خد دي دي مارتو لزر دي هن صوبو بقونز دي دات خاتسين ويكش لابوراتوريش ياتس او نووسيبيرسكي موسكوي تيجا لابوراتوريش وين اسحقوش تخلش سو لزر دي حمدي هن وين فت خوش سون درم على داري عسل الجديد حي اسم تمبراتور حنلي حي موج واش ولي حي تغش ديزل هذه اذا لي روستي اخال حي تغدي هون مول ار ناها موديل ناها ما بي ظلم حي مدواج دي حي تن ديزل مدواج دي دالدي شامتي انيس دولد وي قم لور دي وي بوسم نغلور بي وي حاجه تصاد عقيلاش مدينه يلشن صلى الله عليه وسلم ماجدك دقيلاش متي وي ماجدك قيلا لا شمتي اذان مسوستي اذان دي هني ناها ويبصب نادولك ويمتك لاتي جوي حبارات ديش روز بدد دوي ويدل لامز ويلامز بلامز دي تغديش ديون هاي وقت في دي هاي تغديش وقت في دي جماعتي يرت جماعة لاتي ديس نصبغ دي نحو عشا بيتلوج نحو عشا خير اوتش شو الاتي تجدي ناها يقي عودي ماسكي والحمد لله احداث برشات كيول هاي شو يجدي كل جدل دانا نعرض أخدي قبل حدانا دلي حكيزك حي موج واشتغل تدين ندعت أوغسان دي هنا كذا جانر دي مش تشوفت يا لور بيه لور بردس إيش تبيزر داتس بين بيز دال إيش بواش مدو تلبي دي دانا عندواش بس إيش خوص زعم وجن ساوي صادية لور دي شاج لور لي نخ لور بي ومخ لور بي بس نخ لور بي خلق لور دي. Столица Ингушетии отмечает сегодня свое 26-летие. Город основан в 1994 году на месте разрушенной в 1239 году столицы древнего государства Алания. 26 декабря 2000 года Владимиром Путиным был подписан федеральный закон о присвоении столице Республики Ингушетия наименования Магас. Именно 26 декабря Магас стал столицей Ингушетии, заменив в этом качестве Назрань. Город Магас был построен практически с нуля. В его облике постоянно происходят перемены, строятся новые дома и социальные объекты. Главная достопримечательность – 100-метровая башня Согласия со смотровой площадкой и самым высоким этномузеем. Еще одна местная достопримечательность – Аланские ворота на въезде в город и национальный сквер. Но это не все, что можно посмотреть в столице. Местная гордость – здания администрации, аллеи матери и спортивных достижений, современные автобусные остановки и не только.
Местной достопримечательностью в скором времени станет и новый сквер в Сунже. Так в городе разбили аллею памяти и славы. Мероприятие приурочили сразу к двум важным датам – юбилею Великой Победы и 250-летию единения Ингушетии с Россией. Заключительным штрихом в благоустройстве сквера стала высадка нескольких видов деревьев. Тамара Хашагульгова расскажет подробнее. Лопаты в руки и за дело. На один день почувствовать себя настоящим садовником. О мерах безопасности не забывая, конечно же. Защитные маски и дистанция во главе угла. Посадить дерево и внести свой вклад в благоустройство пришли как партийцы-единороссы, так и простые волонтеры. Липа, клен, фундук и даже съедобный каштан. Оттягивать посадку не могли, поэтому на несколько часов все же пришлось выйти из самоизоляции. Посвятили же открытие аллеи памяти и славы юбилеем Великой Победы и единению Ингушетии с Россией. Символично и то, в каком количестве сажают деревья – 75 с одной стороны и 250 с другой. Сегодняшняя наша работа, она будет иметь плоды и в дальнейшем. И надеемся, что наши будущие поколения, когда эти деревья уже окрепнут, будут вкушать, как говорится, вот эти плоды. Посадка деревьев, к слову, это заключительный этап всего процесса. Облагораживать территорию начали еще месяц назад. Теперь здесь есть все для комфортного отдыха. Удобные скамейки, ограда, освещение, асфальтированная пешеходная зона, пандусы и ступеньки. Такому апгрейду местные жители не могут нарадоваться. Считай, жизнь ты прожил не зря, если ты посадишь одно деревце. Ислам так говорит. Идею облагородить прибрежную зону Сунжи обозначил сам глава республики. Он навестил детей-инвалидов семьи Аздоевых. В этой семье 2 ребенка-инвалида, Ясмина Аздоева. Вот в свой визит глава республики опять же дал поручение благоустроить территорию для пеших прогулок детей инвалидов. Появление зоны отдыха с такими условиями Ясмина Аздоева ждала давно. По этой улице 6 лет подряд. Она ежедневно ходила в близлежащую школу. Она доставляла массу неудобств. Но теперь все это позади. شكولي دا وخش أحد وش بس كلاس كتواش كلاس كت أحد خد تجاه مونيك بروغستا وش تأخذ صرت خدها بسلج أمونيك بولش هنت أخذ تخدا عندلي. Задачей добровольца, это порядка 15 человек, справились быстро. Также быстро и разошлись. Ведь пренебрегать мерами предосторожности в период эпидемии ни в коем случае нельзя. Даже для такой благородной акции. Тамара Хашагульгова, Магомед Даскиев, Новости 24. Эксперты, врачи и фитнес-тренеры оценили необходимость занятий спортом в период самоизоляции. Даже легкая нагрузка поможет держать себя в форме и укрепить иммунитет, что сейчас жизненно важно. Правила и особенности полезной зарядки демонстрируют именитые ингушские спортсмены. Поскольку добрый пример заразителен, это дело перешло уже в масштабный здоровый флешмоб, объявленный региональным министерством по физической культуре и спорту. О его участниках сюжет Идриса Ижиева. Все мировые спортивные чемпионаты приостановлены. Даже Евро-2020 и Олимпиада в Токио перенесены на неопределенный срок. Однако пауза не стала оправданием для спортсменов, которые, несмотря на карантин, продолжают тренировки под хэштегом «Тренировки дома». Спортсмены немедля подхватили новую эстафету. К примеру, прославленные греко-римские борцы братья Манкиевы даже дома не сбавляют темпа, ведь Олимпиада через год. Мастер-класс продемонстрировали и борцы спортклуба «Ади Ахмат». Призер чемпионата мира по дзюдо Руслан Албагачиев хочет продолжить свое победоносное шествие, поэтому даже дома не расстается с тренажерами. Юные спортсмены также в деле. За спортивную гимнастику можно не переживать. Рамзан Кукурхоев, несмотря на юный возраст, не отсиживается за видеоиграми. Его комната словно спортзал. Даже оппонент есть.
Даже бельгийцы принимают участие. Вот бой с тенью боксера Шамсудина Хулагова. Масштабный флешмоб тренировки дома продолжается и только набирает популярность. Судя по количеству видеороликов, Ингушетия не потеряет свое место в спортивном рейтинге страны. Идрис Ижиев, Новости 24. На этом наш выпуск завершен. Оставайтесь дома и на канале Ингушетия.